Восхитительный поезд. А пейзажи просто прелесть. Замечательный. Согласен, безусловно. А когда за окном серая погода, то тогда все равно здесь красиво. Всегда красиво. Поезд и пейзаж. И верно, восхитительно. А там что, полоса? Да, небольшая взлетно-посадочная полоса. Аэродром Санан, неподалеку от города Кштадт. Сюда прилетают всякие шишки со всего мира на своих частных самолетах. Чтобы поехать в Кштадт? Да, доехать за пару минут. Вы можете уже увидеть в деревнях большие отели, дворцы вроде Альпины. То есть сейчас мы видим одну из самых элитных деревень в мире. Внешне они, я бы не сказал, что скромные, но довольно-таки сдержанные. Именно так. Они сами так захотели, чтобы сохранилась подлинная внешность этих деревень. Во Франции у Кштадта несколько иная репутация. Сюда приезжают те, кто не хочет платить высокие налоги на родине. Что здесь говорят о них? Ну, во-первых, все знают, что в Швейцарии, так же, как везде, нужно платить налоги. Так что в Штате тоже все платят налоги. Погодите, вы хотите сказать, что не нужно прятаться в Штате от налогов? Нет, не стоит. В Швейцарии есть другие места, где налоги намного меньше. Существуют коммуны. В коммунах платят налоги намного меньше, чем в Штате или во Франции. Это понятно. Лично я бы не выбрал Штат, чтобы платить меньше налогов.